первых 7 минут же бесплатно вообще. Сколько вы меня ждали-то? Вы зафиксировали так? А вы долго ждали? А? Я... Долго ждали? Как оно насчитало, это приложение, я ничего не фиксирую, ничего. Я приехал, нажал и все. Оно там само считает. Ну, я что ли считаю там что-то сижу. Да разберемся, не проблема. Все, ради принципа. Папа, где на Ваши самокат? принципы, блин, голова потом болит от ваших принципов. Алло, здравствуйте, девушка. Вот я вызвал такси, да? Вот, вы же видите, на каком такси я еду? Да, отредактировать хочу. Вот, я бы вызвал такси Просвещение 24 дробь 2, правильно? Время ожидания 1 минута сколько? Вот я сейчас приеду, мне надо будет там дойти в подъезд и спуститься. Просто такси будет это самое ждать меня. Сколько Ничего, минут всё нормально. ожидания? А? Все нормально. Я не знаю, зачем он это геморрой какой-то придумал. Не, все нормально. Испортить вечер? И мне и себе. Ага. Мне уже он и так испорчен. Так Да ну а зачем вот этот вот, я не знаю. Просто- не, все нормально. Не, просто Для вас водитель нормально, говорит, для что меня это не самое, нормально. ну, Какие-то копейки считаются? Нет, у вас так нет. считается это самое время ожидания, Да вы заплачу автоматически эти копейки, считаете, похуй. правильно? Так скажите ему, что я уже демагогию не разводил. Не, он просто потому что мы... А мы почему не он поняли бесплатное просто ожидание только и 7 всё. минут это не учитывает? Мы, Так короче, я там не простоял в те 7 машины минут. уже сели, блин. Ну вот вы рассчитайте, пожалуйста, а потом пришлите ему нормальное время ожидания. 7 минут бесплатного время ожидания. Папа, я хотел кофе. Сейчас где двое поедем. Я хотел кофе. Короче, Папа, я давайте хотел за проезд купить и вот все. эти хот-доги. Чего тебе купить? Я хочу хот-дог. Хот-дог я тебе куплю. А сейчас мы поедем. Хот-дог тебе взять возьмем. И мне, и Папа, тебе. я не острую. Не острый. Хорошо, зайчик, возьмем. Просто я хочу спилиться. И что вам оператор сказал? Бесплатное ожидание 7 минут. Ну так 7 минут на первой точке, где я вас прождал. Нет, вообще. А, вообще еще бесплатное ожидание. Папа, На другой точке еще 7 минут ждать Не бесплатно. знаю. Ну а я знаю, такого нет. Сейчас. То есть она врет, да? Нет, давайте, короче. Да она щас вас не пока. поняла, во-первых. Я вас прождал там 7 минут. Значит, там вы прождали бесплатно нас? Ну, наверное Мне же. что-то подал. Папа, можно что-то сказать? Скажи. Папа, я хочу стильные очки. Стиль очки. У тебя дома 3 пары. А сколько вот сейчас вот это самое, ну, Что? время ожидания? Сколько у нас? Вот сколько сейчас вот, если здесь выйти, сколько там у вас зафиксировано? Вот сколько вот сейчас вот, ну, мы приедем, сколько я вам буду должен? Вы первый раз на такси ездите? Что вот на этом, да. Не, вообще. Да я в такси работаю, что ты мне рассказываешь? Где ты работаешь? Везете. Сейчас нет везет, уже год-полтора, да, его Яндекс подкупила. Ну и что ты тогда со мной споришь, я не знаю, сидишь, если ты везете, работаешь? Или такси работает? Работал. А, работал. Ну тем Везёте, более ты сейчас все не знаешь. работает. Что там то же самое. Ожидания у нас не было. Ожидания, ну, минуты 5 рублей раньше у нас было год Ну и назад. тут такая же хрень, по-моему, 7 рублей сейчас 5 минут подняли. бесплатных. Вот ты подъехал, сказал, такси подъехало. Время ожидания, она же мне 5 позвонила. минут, ой, подожди, 8 минут. Подожди, 8 минут бесплатно. 7 минут бесплатно. Вот На сюда 8 вот. минуте она фигня это можно закрывать, Да, заказ. 7 рублей на второй минуте. Подожди, на какой второй минуте? На 5-й минуте начинается платное ожидание у Яндекса. Ну, минута пошла. Нет, не Яндекс, я на везете работал. Ну на везете я не знаю, я на везете тоже работал. когда был. Ну, блин, Самое заебательное, я не знаю, сам на «Везёте». работал, и мне мозги компасируются. Так нет. Так чё Я же нет? понимаю, у меня друг работает, Или он говорит, ты, я приехал. ты говорит, за на- всех своих клиентов, которые тебе мозги компасировал, решил бы нет. Ну, блин, так не делают таксисты, тем более друг другу, блин, я не знаю. Говори даже. Да, разберемся, короче. Да ну, блин, я не знаю, сам работал еще нет.
Нет, так это... Я такой же, я тебе как ты, работал, вот эта фигня Нет, ну, считает. принцип. И все. Я так же. Ну, блин, а что со мной спорить? Не, С ними спорьте, Я блин. не хочу. Какой подъезд? Я не понимаю. Подъезд какой? Подъезд какой? А вот. Вот этот? Девятый подъезд. Да что такое? Бронхит был, не проходит. Вот этот? А? Подъезд. Да. Сейчас я смотрю. И что, мне день выходить? Зачем? Парадный день, да? Все, давайте, включайте. Сейчас дядя Рома Просто мы не в ту машину сели. Пойду я куда-нибудь задену. Куда? Сейчас, зайка. Куда дядя? Куда дядя? Сейчас придет. Я не хочу забрать. Кашель не брать. Извини, зайка. У меня кашель. Болел Адвентия, не с бронхитом. Хоть не ковидом. Не ковидом, Да мне все бронхитом. равно, можно и ковидом. Нет, не ковидом. Кашель, ну, легкий, короче, бронхит. Я уже переболел. Не проходит, сука, мокрота, Так надо лечить. отхаркивающая. Ну, вот сопли, ну, короче говоря, кашель. Мне все кашляют, меня все шарахают. Я говорю, у меня, блядь, не ковид, у меня бронхит, нахуй. Да сейчас у всех этот, как он называется, паранойя уже с бронхитом, ковидом, они, блин. Да у них ебанутая паранойя, нахуй. Можно, подожди. Я вот как пробирать по кашлю, потом Да куда, пропускаем, куда? зайка. Сейчас пропустим и поедем назад. Вот вроде не кашляешь, блин, потом вот проберет. Щекотание. Надо мед пить и хавать мед Мед. с водкой. Да водки выпил, только без меда, блядь, бухаю, но только без меда. Так надо с медом. Водку с медом, Конечно, теплую. блядь, водки выпила, я что-то пьяная, блядь, жопа. Но только без меда, нахуй. Да чего вы при ребенке матюкаетесь? Ну, хорошо. У меня мальчик, это Денис. Да ну что, У меня ребенок 5 лет, сын. какая разница, при детях матюкаться нельзя. Блин, я уже заботался, второй раз отъезжаю. Нахрен я здесь стал. Подойди. Это он? Идет. Не ругайтесь, короче, все, Да решим, ну, заплатим, я Вы заплачу ему вам. скажите, это же какой-то, я не Нет, знаю, я таких ничего говорить не буду. настырных еще не видел. Нет, он хороший, просто сейчас давайте спокойно. Если Да, надо, эти копейки я Да, заплачу. ну, и пол. Это же не Луначарского 62 корпус 2, это вообще 61 корпус 1. 62 корпус 1. 62 корпус 1 у вас в адресе. 62 у меня корпус. 62 корпус 1, смотри. Поехали на 62 корпус 2. А что, вы неправильно адрес поставили? Я звоню, никто не открывает. Не я поставил. Я говорю, 62. Ты не переживай, мы тебе заплатим. Да это, блин, операторы. Я же что говорю, лучше через приложение вызывать, потому что, блин, они там... Ну, нету приложения.
Поехали вот прямо. А мы выйдем прямо? Ну да, ну 62 корпус 2 где-то здесь. Вот он. А, вот он дом. Вот. Не, мы там не выйдем, там Выйдем. машинами Я тебе заставлено. говорю, выйдем. Там машинами заставлено. Не выйдем. Не это. Едь, я тебе говорю, выйдем. Поверь мне, Да выйдем. я задом сдам. Да нет, ты вот он дом-то. Ну так я через эту и проеду. Вот, дырку. вот здесь ты проедешь. А там можно проехать? Да ни хрена, там машины Можно. стоят. Да не, Все бы Вот ездили здесь сюда. можно, вот. Если Вот бы- дырка. Так нет, они здесь и здесь проедут. Да здесь никто не проехал, пока мы Ну, ты стояли. споришь. А ты посмотри, сейчас остановись, посмотри. Ну зашибись, есть Я здесь хорошо. езжу. Тут я тебе говорю, ставят так, блин, что хрен проедешь. Вот, видишь, нафиг. здесь спокойно проехать. Я звоню. Я говорю, ты что не открываешь? Ты мне не звонишь. Как я не звоню? 62 корпус 2, я говорю, да. Так, вот этот дом. Да. Вот сюда, вот за ним. Ты торопишься куда-то? Да я никуда не тороплюсь, просто. Не блин. нервничай тогда, все нормально. Ты ж Да меня нормально, нагрел. всё блин. хорошо. Вот этот, да? Да. Так, ты на той стороне, да, получается? Сам нагрел атмосферу, блин. Говорит, мне нет. Папа, где на самокат? Самокат дома. Кто его забрал? А вот, Так, какой подъезд? Это какой? да, посмотрю сейчас. Сейчас, подожди, посмотрю. Не, мы просто он почему разнервничался, я объясню, пока его нет. Мы просто как идиоты, короче, стоит машина, похожая на твою. Мы, короче, сели, девка говорит, вы куда сели? Заходит вторая машина, мы в нее, короче, опять не та машина. Мы его взбесило, что, короче, машина не та. А эти идиоты мне поставили бустер, все, бустер. И я приехал на адрес. Куда еще ехать? Я не знаю. Поставили точку, как обычно приезжаешь. У меня такое тоже первый раз, такая вот хрень, блин. Да я сама водитель, просто у меня машины нет. У меня права закончились уже. С пробками мне нахрен не нужны эти права. Зайка, ты что, мое колечко потеряла? Лучше на метро Она ездить. дома. Дома? Я тебе Я столько его не дарила. носу в садик. Он меня потом ругают. Это чуть вообще у меня заслась. На выходе еще хочет меня Фикармана Полибасович. А вы можете мне расстегнуть? Что сделать? Расстегнуть. Расстегнуть? Да. Зачем? Почему я хотел куртку снять? Тебе жарко, что ли? Да. Да расстегни куртку просто и все. Шапку сними. Зачем тебе куртку снимать? Будет холодно. Мне там просто... Ну, говорит, ну вот эту штуку нажимает, стёбывается. Снимаю. Блин, дворы такие тупые, говорю, хрен встанешь, нормально. Да сейчас столько машин, что все занято. Да это вообще... Короче, я здесь встану. Так, проедешь, Блин, что-то из меня кашель не пал. Вот у меня то вроде нормально, то пробирать. А нет какой-нибудь конфетки, нет? Ничего нет вообще, абсолютно все закончилось.